Ребята, сейчас я буду вам говорить, что делать, чтобы в самолете было не скучно. Сначала запаситесь 3 раскрасками. К моему этому, при моем случае, навским. Возьмите конвертик, положите туда интересные вещи. Вот 5000 дублей. Потом дальше. Дальше положите туда и сделайте граффити. Далее карточку своей любимой группы. Что-нибудь интересное, что можно разглядывать 500 тысяч раз. Конвертик можно закрыть. Закрыли конвертик. Отложили в сторонку. Я вам какую-нибудь видеошку, которую можно рассматривать долго. В сторонку. Конечно же, антистрессик. В сторонку. Расчесочку, потому что она делает приятно. Дальше карточку, еще одну, но только большую. Вот такую вот, примерно. Своей любимой группы. Ну, может, не своей. Дальше положить, не положу туда. И все это заворачиваем в файлик. Помещается в файлик, книжку в рюкзак. Плюс это еще файлик. Спасибо за просмотр. Прошу, увидимся завтра.